Дня, шановні гості, викладачі, студенти. Сьогодні ми зібралися на свято, присвячене майбутнім студентам нашого коледжу. Ми його назвали Здрастуй, коледж, і дуже сподіваємося, що саме це привітання ми почуємо від вас вже в наступному навчальному році. Для нас, студентів, коледж став справжньою другою домівкою. Нам тут дуже затишно, а головне цікаво. І ми бажаємо вам, шановні, відчути щастя нових звершень і творчих перемог. Здрастуй, коледж! Що ж тебе чекає за його порогом? Може ще можна передумати і обрати інший навчальний заклад. Ні, я чомусь гадаю, що наші шановні абітурієнти не помилилися і прийшли саме туди, куди треба. Не вагайтеся, слухайте, дивіться і запам'ятовуйте, а ми допоможемо вам обрати вашу майбутню професію. Ну а знайомство з вами ми розпочнемо з виступу директора нашого коледжу Олександра Євгеновича Діленкова. Здравствуйте, уважаемые гости, родители, абитуриенты. Вы находитесь в стенах Путильского колледжа Сумского национального аграрного университета. Ключевое слово – аграрного университета. Вы сегодня увидите в специальности, пять направлений, по которым вы можете обучаться и все они, все они связаны с агробизнесом. Сегодня аграрный бизнес обеспечивает хоть какую-то стабильность нашей национальной валюты. Металлургия сейчас упала. Угледобывающая промышленность упала. И так машиностроение упало. Только лишь за счет аграрного бизнеса наша страна еще держится и экономика, э, ну скажем, находится на плаву. Для того, чтобы успешно интегрироваться в этот бизнес, вы обязаны получить специальности, специальность, связ... связанную именно с аграрным сектором. На сегодня наше учебное заведение способно дать качественное образование. На сегодня наше учебное заведение способно э, воспитать студента как многогранно одаренную личность. На сегодня мы имеем хорошие базы практики, мы интегрируемся в Европу, наши студенты с успехом проходят практику на предприятиях Украины, на предприятиях Польши, на предприятиях России. Поэтому спектр трудоустройства нашего выпускника очень-очень широк. И на сегодня вы имеете возможность поступил в колледж стать студентами университета. Через 6 лет без каких-либо дополнительных экзаменов и всего-всего остального вы получите э, образование уровня специалист либо уровня магистр. Сегодня вы лишь частичку увидите нашей деятельности, но я надеюсь, что вы э, пойдете на курсы, вы успешно их пройдете и в следующем году, 1 сентября, станете нашими студентами. Спасибо.

Небесні очку, є встав поверну тобі, то ні, ні за що не проявляю наші світлі почуття. Я одну тебе кохаю, Україночко моя. Є в тебе все, з тим були в пасі морі. Є в тебе все, то масси що

Нашого навчального закладу розпочинається в 1894 році, коли будивлі купець меценат Іван Макаков на свої кошти відкрив ремісниче училище для дітей міщан. З роками мінявся профіль підготовки міністерства, яким підпорядковувались, але завжди наш навчальний заклад був центром культурного життя міста. Славився гарною підготовкою спеціалістів і, звичайно ж, своїми випускниками. Скільки чудових фахівців. Гарно. Гарних керівників, справжніх майстрів своєї справи працюють по всій нашій країні і за її межами. І ми пишаємо, що вони наші випускники, знайти себе, своє місце в житті, вирости і вижити, бути завжди людиною, що є святішого і найдорожчого. Ось тому сьогодні ми допоможемо вам зробити свій вибір, подивитися, послухати і прийняти правильне рішення. І зараз ми можемо надати нашим гостям невеличку інформацію про спеціальності, які можна отримати в коледжі. Ми запрошуємо на сцену, завідуючу бухгалтерським та комерційним відділеннями Ніну Миколаївну Сорокіну. Історія відділення почалася з далекого 1933 двідцять третього року. Катакулі ж архіврина владовачну техніки» Начал подготовку товароведов, нынешних коммерсантов и бухгалтеров для торговли и перерабатывающих бюджетов. За эти годы тысячи специалистов, бухгалтеров, товароведов, коммерсантов работали и работают на просторах бывшего Союза, Украины, области, нашего города и района, занимая ответственные должности. Гордость любого учебного заведения – это достижение его выпускников. И нашему отделению есть чем гордиться назову лишь малую часть своих выпускников, людей, которые живут и работают в нашем городе, которых многие знают и уважают. Головинский Николай Николаевич, начальник налоговой инспекции. Дронь Ольга Николаевна, управляющая приватбанком. Луховцева Наталья Викторовна, начальник пенсионного управления. Дорошенко Валентина Алексеевна, главный бухгалтер Сумского национального аграрного университета. Мазина Наталья Николаевна, главный бухгалтер нашего колледжа. Ковалев Ольга Викторовна, главный бухгалтер сельскохозяйственного предприятия «Восход». Воронов Владимир Николаевич, руководитель сельхозпредприятия «Мир» и главный бухгалтер этого предприятия «Маркова» Ирина Геннадьевна. Горбач Леонидовна, главный бухгалтер школы-интерната. Палащенко Марина Юрьевна, это главный бухгалтер ветлечебницы. Исманова Любовь Ивановна, преподаватель нашего экономического отделения, кандидат экономических наук. Южаков Евгений Иванович, председатель Путинского районного совета, Мазин Федор, соучредитель строительных магазинов Прораб. капрова Марина, соучредитель магазинов по продаже цветов в нашем городе. Улишкина, исполнительный директор магазина Рона. И этот список можно продолжать и продолжать достойными именами. Знаете, мне не посчастливилось учиться в техникуме, да? но я заканчивала Сумский сельхозинститут. Теперь это Сумский национальный аграрный университет. Но такую возможность я дала своему сыну ощутить в полной мере все прелести студенческой, колледжанской жизни и получить специальный бухгалтер. Как, впрочем, и многие наши преподаватели и сотрудники колледжа. На нашем отделении учились тотчасы сына Ореховой Нины Андреевны, дочь Качубы Елены Васильевны, дети Маклаковой Елены Петровны, Простоковой Елены Ивановны, Амичук Татьяны Викторовны, Рудневой Людмилы Михайловны, Рибоедовой Анны Николаевны. Сороченко Розы Владленова, Царева Любовь Алексеевна. Сейчас у нас студент, выпускник, будущий бухгалтер, сын Сережа, руководитель физического выхования Веронина Владимира Васильевича. Есть такая народная мудрость, своим детям плохого не пожелают. А все наши студенты – это наши дети. Пользуясь случаем, хочу пригласить учащихся школ 9-11 классов к нам на экономическое отделение учиться и в недалеком будущем пополнит список выпускников, которым мы будем гордиться. А родителям учащихся хочу пожелать в это сложное время мира, здоровья и помочь сделать правильный